22 січня 1919 року відбулося об'єднання УНР із УНР. Історія циклічна і наша держава опинилася у схожому становищі майже через 100 років. Проте, на відміну від того періоду, ми виявилися міцнішими. Яке ставлення у жителів Краматорська до цього свята та що означає для них цей день? Зараз ми дізнаємось. Праздник один из первых, одна из первых дат, когда украинское государство стало оформляться в то, за что мы все боремся сейчас. В чем социальная важность Общество должно понимать, что Украина не появилась как независимое государство только в 1991 году. Процесс этот, процесс консолидации украинских семей в единую страну, длился долго и 19 год, 22 января 19 -го года, лишь одна из дат в этой истории. То есть, конечно, люди должны знать это, понимать и отмечать. Ну, хотя бы вот так, как мы сегодня. <связи> В этот праздник, а чтобы мы все были едины, чтобы враг убрался с нашей страны, и чтобы у нас было все хорошо, и чтобы у нас, и чтобы у нас мы сами здесь построили эту самую Европу, и чтобы мы хорошо. Да, для нас это действительно полностью, я не знаю, ну, свобода. Для нас это жизнь, для нас это успех, для нас это, наше родина, будущее. Елена, свободна Украина! Одна! Елена, свободна Украина! праздник это праздник единства и поэтому надо объединяться тем более в нынешних условиях мы должны быть едины в этом наша сила и мы победим и все будет нормально